Первого заместителя да, председателя Дарницкой Пинчука было написано, что организация может быть в наличии решения Киевского городского совета о, о том, что это эти помещения пойдут под, под, под приватизацию. И этого проекта мы не могли добиться больше четырех месяцев. Причина непонятна. То есть то ли медленно они оформляли, то ли оно ну, не особо стекло. Но вот сегодня, после нашей акции, появился проект этого решения, и уже вижу, что есть шансы, что его проголосуют здесь. То есть я думаю, что в течение, конец мая в месяц мы ждем, посмотрим дальше. Если надо, будем пикетировать, будем э, кисы. То есть нет основания отказать людям от приватизации. Нет. Есть закон об обеспечении ре, реализации жилищных прав жителей общежитий, мы обязаны его соблюдать. Все, Тут, тут есть не быть не может. Почему люди видят бюдоражные хаты? Вот это вот так получилось. А, все такое общежитие, там все, только как пули, оно там все раилось, когда я пришел туда на собрание. Люди очень возмущают. Кроме того, там произошло просто ЧП, захват э, вспомогательных помещений, самозахват работниками, которые раньше обслуживали это, этот это дом. Просто они решили под конец своего управления еще и захватить помещение. Но просто беспредел, что творится. Я поняла. А напомните, пожалуйста, Виталий Черняховский, э, главный координатор гражданской компании «Форум спасения В нашу организацию обратились жители. А как они обратились? Еще в 2004 году я занимался помощью 12 Общежитием Киврстроя mm -hmm. на то, чтобы дать такую же самую приватизацию. тогда не было закона, еще, тогда было тяжелее. И мы тогда вырвали из лав Киевсовет, э, Кив 12 общежитий, mm -hmm. но блочного типа. А потом вот этот закон уже, уже потом, позже. То есть мы сначала были первыми, одни из первых Киеве, которые добились на беспривитизаторах. Mm -hmm. Но там действительно, там были суды, экос, э, ну вот это предприятие, которое Кигрустрое, mm -hmm. оно выселяла своих людей, выселяла этих работников Киевского под разными надуманными предлогами. То есть издевались как могли. То есть там, там такое ну, творилось, что вообще, ну, мы, ну, пришли вот фактически, когда Приамеченко, перед выборами нам дал вот такой Это было 2004 год. А потом ко мне вот обратились снова, вот весной проспект 12А, 12, а 12 б Милютенко, снова они ко мне обратились уже в 2013 году и рассказали с новые проблемы там и квартплата там и так далее. И вот уже вот уже узнав об этой вот нашей акции в ЖЭКе 32, уже обратились вот эти снова э, к снова. Это все связано, это все они те же самые общежития. Их очень много было по городу. У них это было колоссальное такое предприятие, это много строителей, они имели и дома жилые, они имели собственные дома на обслуживание, и общежития. Ну вот, э, все, там, все там, незаконно очень много чего было. Очень много незаконно. Вот, в частности, захват этих вспомогательных помещений, это полный беспредел. Так нельзя, смотрите, колясочная. Шильная комната, ленинская комната, водовая. На каком основании? Это помещение общего пользования. Ну вот, э, хорошо, где коляски сайт? Ну где их Если комнатки манюсенькие, комнатки. И их... все запирают же, все запирают они. там нету, да, пятиэтажный дом. Старенький, да. Сносить его пока нету, я думаю, возможности пока. То есть, вот такое все. Вот, и вот они вселились. Я видел абсолютно молодых, здоровых людей. Возраст, где-то я вот когда на собрании был, вот они заходили в эту комнату, их было, ну, возраст их примерно, ну, вот от 18, а может даже от 17 до 20, вот не более. Какое эти люди вообще имеют отношение к этим, к этим комнате? к кладовой, кладовой Какое? Кто они такие? Что это за молодежь такая-то? Это что, какие-то выдающиеся деятели науки и культуры, что им там Янукович лично своим указом дал эту комнату? Да не слыхал такого? Не слыхал. Чтобы таких людей там не, не, не видали там в этом администрации президента, знаете? Угу. Так что это, это просто жумничество. И у меня информация, то же самое на, на просвете лесном 12А, 12Б, там, где мы были, продолжаются самозахваты, частные фирмы вселяются, захватываются вот эти холлы, актовые залы, ни детям нигде ни, ни секции, ни кружков, ни собраться людям. Ну что это такое вообще? Ну не может быть такое, только дома, это гетто, понимаете? Я, конечно, буду обращаться к прокуратуре. Сегодня я услышал позицию начальника УЖХ. Он считает, у нас совпали позиции. Он считает, что это тоже незаконно, он будет обращаться в прокуратуру. стороны, я тоже обращаюсь в прокуратуру об, открытии уголовного производства. Mm -hmm. То есть это нельзя оставлять. Я видел этих людей, они были подпиты уже, курили там, в общем-то, вели себя дерзко в том собрании, в котором я был. Ну, не особо то мешали, правда, но так-то вызывающе вели. Хозяева просто, первый этаж захватили. Да я бы, наверное, со стыда бы сгорел, если бы я ну, такое бы сказал, что ты украл что-то, понимаешь? Украл помещение и ходят как короли там просто, на первом этаже. Можете пойти посмотреть, ради интереса. Вот первый этаж, кладовая, сушильная комната, колясочная, ленинская комната. Все захвачено. Полностью первый этаж. Живого места уже не осталось в этом доме.